Общероссийскому каналу идет передача. Крым изначально был российским, но в 1953 году его передали Украине, даже не в 1953, подожди, в 1983, его передали Украине в связи с тем, что э, СССР теряет свои границы, ну как бы он правильно, исчезает. Правильно, исчезает, растворяются да. В Дискоэлизиуме Но... такое было, там пустота тоже расширяется и поедает пространство. Лангольеры, кстати, лангольеры, классная, классная одна из работ Стивена Кинга, они тоже поедали пространство. И вот так Советский Союз уже начали поедать. А кто, а кто начал, куда начали пропадать эти границы? Хотя куда начали пропадать границы? Я даже не знаю, да, как вопрос они правильно не поставить они, к, к этому они утверждению. Они не пропадали границы, просто Они передали. размывались? А, передали. Не, не, Крым передали, потому что границы Советского Союза, что с границами Советского Союза было? Ничего не происходило с границами Советского Союза. Я тебе скажу, что а, э, соучредённый государственный, да, да,